Эпиграф. Способность краснеть – самое характерное и самое человеческое из всех человеческих свойств. Чарльз Дарвин. Витя ехал на работу, и на душе у него было тошно до слез. Тошно не от предстоящей работы и даже не от мертвой пробки. Вите было невыносимо стыдно. Да так стыдно, как не было, наверное, еще ни разу в жизни. Пугала сама мысль о том, что вечером неминуемо придется возвращаться домой и опять смотреть в глаза своему верному и немногословному таджику Умару. А в памяти одна за другой всплывали и всплывали разрозненные картины далекого и совсем недавнего прошлого. Они собирались в один огромный давящий ком и разрывали голову. Хайдаров, ну да, Хайдаров, он еще тогда в противогазе сознание потерял. Витя вспомнил, как год назад заехал на «рынок рабов», в кавычках, чтобы выбрать себе толкового и недорогого таджика для охраны загородного дома, ну и так, для текущих хозработ. И машину окружила большая толпа заискивающих рабов, но их всех растолкал Умар. Седой, но еще вполне крепкий таджик с почти полным комплектом зубов. Боже мой, он даже о зубах тогда подумал. Выбирал себе таджика основательно, как коня на базаре. Стыдно-то как. Пыльный Умар с неподдельным счастьем на лице понебратски бросился Вите на шею. Но Витя грубо оттолкнул таджика в грудь, брезгливо осмотрел его, постелил на заднее сиденье своей машины клеенку, забрал паспорт и велел садиться, только ни к чему не прикасаться. Машина, мол, новая, стоит, как весь умаровский кишлак, наверное. Потом Витя вспомнил, как однажды Умар упал перед ним на колени и с самыми настоящими слезами в глазах принялся умолять. «Виктор Михайлович, разрешите сюда приехать моему сыну? Клянусь Аллахом, он очень хороший и работящий парень, не пожалеете, ему ничего не нужно, мы будем жить вместе над баней, а если хотите, он может ночевать в сарайке с лопатами. Вы даже не увидите его никогда, и платить ему не надо, он сам у соседей заработает, только пожить пустите». Витя недовольно кривил губки и говорил, что ему тут не нужен целый таджикский колхоз. Но все же сжалился над мужиком, разрешил. И действительно, ни разу не пожалел об этом. Его сын Али оказался незаметным, как привидение, и работящим, как экскаватор. Они вдвоем всего за месяц практически бесплатно отгрохали шикарную беседку с камином. Вспомнилось, как однажды зимой в дачный поселок вдруг нагрянул неожиданный рейд УФМС. И Витя с барского плеча разрешил перепуганному Умару с сыном переночевать прямо в господском доме. Правда, не в прихожей, а прямо у дверей, на коврике. Стыдобища-то какая. А ведь тогда ему казалось, что он само воплощение благородства и человеколюбия. Ведь эти забитые таджики и так готовы целовать хозяину руки за то, что он спас их от облавы и депортации. А сегодня утром он, как всегда, на идеально вымытой машине выезжал на работу, и заботливый Умар, как обычно, открыл перед хозяином ворота, потом широко улыбнулся, игриво отдал честь и весело доложил: «Виктор Михайлович, от души поздравляю вас с Днем танкиста. Броня крепка и танки наши быстры». Витя заулыбался, поблагодарил, вручил Умару полтинник на сигареты и тронулся. Но, проехав 10 метров, вдруг затормозил и сдал назад. Снова поравнялся с таджиком и подозрительно спросил: «Умар, подожди, а почему ты меня сейчас поздравил с Днем танкиста? Ты откуда знаешь, что я служил в танковых войсках?» Умар почему-то удивленно открыл рот, выпучил глаза и стоял так довольно долго, не зная, что сказать. И, наконец, ответил: «Ну, как, Виктор Михайлович, мы ж с вами в Чите в 85-й в одной роте в танковой учебке служили. А разве вы меня тогда год назад не узнали, когда на бирже труда выбирали? Я Хайдаров, не помните?» na na